благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, Веже Вездесный, и вся исполняя сокровище благих, и жизни подателю, приди всемися мне, и очисти мне от всяких скверны, и спаси младшие души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посвяти исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, еже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам здесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лука. И воскресшего, и
Следует душу мою, топтал землю жизнь мою, принудил меня жить во тьме, как давно умерший, и уныл во мне дух мой, а не мело мне сердце мое, вспоминая дни древние, размышляя все дела твои, рассуждая делах рук твоих, растирая тебе руки мои, душа моя тебе, как жаждущая земля, скоро услышь меня, Господи, дух мой изнемогает. Не скрывай лица ты от меня, чтобы не уподобился нисходящим в могилу. Даруй мне рану услышать милость твою, ибо я на тебя уповаю. Укажи мне, Господи, путь, по которому мне идти, ибо к тебе возношу я душу мою. Избавь меня, Господи, от врагов моих, тебе прибегаю. Научи меня исполнять волю твою, потому что ты Бог мой, дух твой благий. Доведет меня в землю правды. Ради имени Твоего, Господи, живи меня. Ради правды Твоей выведи из напасти душу мою. И по милости Твоей истреби врагов моих. И погуби всех угнетающих душу мою, ибо я Твой раб. Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях. И водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой жест и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мной трапезу ввиду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость Твоя да сопровождает меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Врагами окружающими меня, и я принес бы в скине жертвы славословия, стал бы петь и воспевать пред Господом. Услышь, Господи, голос мой, который я взываю, помилуй меня и внемли мне, сердце мое говорит от Тебя. Ищите лица моего, я буду искать лица Твоего, Господи, не скрой от меня лица Твоего, не отринь во гневе раба Твоего, Ты был помощником моим, не отвергни меня и не оставь меня, Божий Спаситель мой. Ибо отец мой и мать моя оставили меня, но Господь примет меня. Научи меня, Господи, пути Твоему и настави меня на стезю правды. Ради врагов моих, не предавай меня на произвол врагов моим, ибо восстали на меня свидетели лживые и дышат злобою. На веру, что вижу благость Господа на земле живи, надейся на Господа, мужайся, и да укрепляется сердце твое, и надейся на Господа. Да восстанет Бог, и расточатся враги Его, и да бегут от лица Его ненавидящие Его. Как рассеивается дым, так рассеи, как тает воск от огня, так нечестивы да погибнут от лица Божия.
а праведники да возвеселятся, да возрадуются пред Богом, восторжествуют в радости. Пойте Богу нашему, пойте имени Его, превозносите шествующие на небесах, имя Ему Господь, и радуйтесь пред лицем Его, Отец сирот и судья вдов, Бог осятом своим жилище, Бог одинокий ходит дом, освобождает узников от оков, а непокорные остаются в знойной пустыне. Боже, когда Ты выходил пред народом Твоим, когда Ты шествовал пустынью, земля трясла, даже небеса таяли от лица Божия, и этот Синай от лица Бога, Бога Израилева. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей и по множеству щитов Твоих, очисти беззаконие мое, наиплаче омыми от беззакония моего, и от греха моего очисти меня. Яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мной есть твоему, Тебе единому согрешив, и лукавое пред Тобою сохрани. Яко дал практически воскресен твоей, и победивши меня суди дети, сердце беззаконие зачат есть, и лови сердце имя мать моя, все воистину возлюбилась, безвестная камня ты мудрости твоей явил неси, окропивши меня и слопами очищуся, омывши меня и плачу с неба убелюся, слуху моему власть, радость и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти, сердце чисто содержи во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святаго не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духа Владычным утверди меня, научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от грехов, Боже, Боже, спасение моего, воздравляйте язык мой правды Твоей, Господи, усни мои отвержиши, и уста мои возвестят хвалу Твою, я хвалащего расхотелось жертвы, дал бы фугу за сожжение недоброго лишь, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное, зверя Бог не уничтожит. Умножи, Господи, благоволение Твоим Сиона, и воссоздержится стены Иерусалимские, когда уговоришь жертву право возношения и созревания, когда возложат на праздник Твоей Сиона. Моление раб Твоих, скорбь облежит меня, терпеть не могу демонского стреляния, покрова неима, ниже, где прибегну окаянный, всегда побеждаем, и утешение неимом, разве Тебе, Владычица мира, упование и представленный, не презри моление мое, полезно сотвори. Милосердший Дротами, человеколюбие единородного Сына Твоя, с ним же благословенной сие, да пресвятым и благим, и житворящим Тим Духом, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Гранителю е, Олимпис Христу Богу, разрешену море и наставшему люди, я жизнь идея заводы египетские, я добра совестья. Излови от беспаси рабы твоя, я помилосерд. Творче избавителю мой, Господи, верный помощи, вскоре избави нас от настоящей беды. Рабы твоего пей тебе единя человека любчие. Излови от беспаси рабы твоя, я помилосерд. Наша единфета и неможение настоящей скорби, содержащие палу при дворе Висхити, и спаси, спаси рабы Твое. Слава Твою, Сыну и Святому Духу. Ангельский чин и невещественный сил с апостолами, мученику, молите всех владыку, от беды тящащей избавите раб Твоих. И ныне пресну и во веки веков. Аминь.
Верное прибежище преснотела державная помощь, и нас работает, настоящая нас работает, молитвами избави, владычицы. Удари нас, не Господи, древом умешлеве, и страхлося не сердца нас, поющие пьем. Избави от беспаси, рабы Твоя, яко милосерд. Яко же древле яко Твоя уконника избавилась ей само на вождение, яко избави раб Твоих от настоящей нужды, яко человека любит. Избави от беспаси, рабы Твоя, яко милосерд. Человека любче спаси, призванки скорби, си печали не призри нас раб Твои, напочтися и Твоя нас яко благоутробин. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Едине блаже, едине благотроб, едине щедре милость и молитвам святых Твоих, святых рабу щедре в освободи. И ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Бога яко же родила, и се чисто мое со всеми ангелов, косы, сопророки и мученики, от бедра Твоих избавите. Чем молимся Господу Богу нашему, еже услышали вас молитвы наши, пошелите и помилуйте раб своих. Претерялась Екатерина Евгеньевна, и соседа Ренаванца Борисовна, и рабов Божиих, Мили Викторы, и рабов Божиих, Ульяна Сергеевна, Наталья Ирина Сочатыми, Анна Сочатыми, Тадами, Константина Николаевна, Федор, Стояния, Славления, Насыжия, мучите ссылка от дьявола и прогнать от их, Селесно, сатанинское мечтание, проведение же и страхование, и все мучите искусило держащие, здравие души на телесное скоро подать ей, благость сей помиловать их и нас всех, рецем си, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, услышанный Боже, спасительный наш упование, всех концев земли, сущих море далечие, и милости, милости, будь владыка, горе всех наших и помилуйные, милости, бой человека, любя с Богом, и тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Источнище, мира и прибежище, прилежного пьемки, Богородице, Владычице, Грегори, и обед избави раб Твои, едино в соли присутствующая. Пришел Иси, о Девы, никогда Ты не ангел, но сам Господи воплощся, и спасли си сего мя человека, чем забудьте слава силе Твоей, Господи. Избави от бед, спаси рабы Твоя, яко милосерд. Боре бед, утекали обленитый раб, владыко, и пучины скорби, ныне убереваеми, тешащему пристанищу нас таби. Избави от бед, спаси рабы Твоя, яко милосерд. Оскорбляющий раб христиан, можешься языки застришь, яко же обоюду остремишь, вижу оба человека любче, и от неправильной смерти избави Твой кровь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Архангелы, власти, сыны, ангелы, апостоли, мученицы, преподобные, правосы, праведные, все молитесь, а ныне всех коряно бедствующие. И ныне пресной вовеки веков. Аминь. Все бедные человеком готовы помощи тебе волнение и искушение укрыти, под кротой прибегающей раб твоей спаси, владычицы. Света подателю и веков прощи, Господи. Во свете Твои повелений наставили нас, разве по Тебе иного Бога не знаем? Не злови, а Тебе спаси, рабы Твоя, я помилосерд. Языки не надо молитвы, исполни, Господи наш, исполни скорее блаже, и спаси раб Твою по всякого ослабления. Не злови, а Тебе спаси, рабы Твоя, я помилосерд. Ангельскими руками верховного ученика Господи, и с ним нисы божественной силой надай сведы, избавит их храплю тебе бедствующие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ангельское воинство апостола, пророка собожися, славных мученики, преподобных посущие, и лютый куп на молитву сотворите. Имени пресной во веки веков. Мать и Христа Богу спорит, поите верный храп Твои, под лютой нужды беды ныне нашедшая, да Тя славит сердцем и устым. Бездне греховной валяюся, неисследную милосердие Твоего призываю бездну, от Его живя возведи. Избави от беспаси рабы Твоя, я помилосердь. Этого чрева избавит древле пророк, а ты, Владыко Господи, твоих раб избави, да веру любовью славит Тебя. Избави от беспаси, рабы Твоя, я помилосерд. Даниила, я кожа избавилась от Львов, Христе избавит бесов лукавых, ныне нас, твоих раб, Владыко, от исления смерти возведи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Бедствующий, спаси брата и спаси святых ангел, молитвам, пророкам, мучеников же и премудрых учеников Твоих, моленьми. Имени пресной во веки веков, аминь. Не презри люди угребаемых и недумения одержимых от рукавицы Твоих раб, на бывшний избави прибегающий под кротой пречистою. Бездне грехом не валяйся. Неисследную милосердие Твоего призываю бездну, от Его живя возведи. Аки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Освобождение избавление раб Его. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани и нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Я по Тесе Царь мира и спас душ наших, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресной во веки веков. Аминь. Богородице прилежно ныне выдесцем, грешни смирение припотем, покаяние забывшей глубины души, Владычице помази нам не милосердовши. Очисти, погибая от множества прегрешений, не отврати прорабыщи, я бы едину надежду и волны. Телу золотому премудрый дети не послужишь, и пламень сами пойдешь, и боги их обругашь, среди пламени возопишь. Я Россия, аминь, услышишь уже уставших молитв. Избави от беспаси, рабы Твоя, я помилосерд.
Яко же древле три потры под пищей огненной избавил, святающий три раб Твои, яко благо молим Тебя, находящий нужды, и решение, Владыко, нестерпимых искушений, яко да славят Тебя. Избави от бед, спаси рабы Твоем, яко милосерд. Едине беды немощь кресте человеческую, показывай скорби, утешение человека любчие, и избави нас, ищи беды раб Твои, поющих благословен Бог Отец наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ангелу множество апостолов, пророков, мучеников, божественных, про все божественное собрание, благого молите ныне плача, пройдите в раду, взывающих благословенности Бог Отец наш. Имени пресной во веки веков, аминь. Едина надежда и помощи верной Богородительницы, почтися помози рабом Твоему, порываем скорбь отовсюду, и недумевающим болезни сущих Тебе прибегающие надежде души моей. Вещь огненную по тропам еврейским снишедшего, и пламень роста приложшего Бога, хоть и дела яко Господа, и превозносите во вся веки. Избави от бед, спаси рабы Твоё, яко милосерд. Павла и силы молитвы, окажи приялись от уст, как избавились и, нас милости недостойны ныне, вопиющих глаз и услыши, избави раб Твои от лени же и смерти. Избави от бед, спаси рабы Твоё, яко милосерд. И отратит нас раб Твой, Христе, лице Твоя, яко скорблю скоро услыши нас, спаси, и избави нас от ищи бури, нам и вопиют Тебе рабы Твои щедрее. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами Божьими вещественных служителей апостолов и мучеников, ликов и священных пророков, преподобных и провисие, избавите храб от лютые беды. Имени пресной во веки веков, аминь. Прибежище христиан, помощницы, лютых, угреваемся, святая Деву, не презрите храпедами потопляемые, и державных ему прибегающим ныне по кругу. От Бога Богослова, неизреченную мудростью пришедшего обновить Адама, и одев тени пашего людстве, от святые девы неизреченно воплотившегося нас ради, верни едино мудрено песни величаем. Избави от бед, спаси рабы Твоё, яко милосерд. Скорбно это храм, настоящий битый, укрывание мое лютое, претвори владыку, и претвори плач радость всегдашнюю, да веру и любовь непрестанно величаем Тебя. Избави от бед, спаси рабы Твоё, яко милосерд. Твоего мог благотробен и не победить щедрым множеством бессмертных моих зол, но обычно Ты и милость нами Тебе взывает рабы Твои, спаси, избави нас, Христе, от предовсяческого, еди немного милостивее. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пощади нас, Господи, пощади, да святите ми и маши, и не осади нас в огонь, не ярость в причина, молите, одевать ороча, Христе, ангелу множество и мучеников собрание. Имени пресной во веки веков. Пресвятая Дева со бесплотными служителями, святыми ангелами, апостолами, пророками, мученики, преподанными семьи, едино преблагого Бога молите, избавитесь от озабления рабом Его. От Бога Бога Слова, неизреченную мудростью пришедшего обновить Адама, я дев тени падшего лютве, о святые девы, неизреченно воплотившегося нас ради, верни едино мудрено песни величаем. Достойно есть якого истину, блажите тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим,
Благословение Бога Соворожчую, Сущую Богородицу, Тьма величает. Владычице и Мати Избавителя, приви моление, недостойным ратуем, да ходатайствуешь, прощемуся о Тебе, о Владычице мира, Боги ходатайства. Ангела воинства, предтечи Господи, апостолов Твоего Десятице, святие все с Богородицею, сотворите молитву, Боже, спастися нам. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Господу Богу нашему, еже услышали вас молитвы наши, пощадите и помилуйте. Претерея Василия Екатерина, любимая Мария, Сосей, Дарья, Ловица, Дарья, и Пирина, и просите все множество совершений, и избавьте от всякого обстояния сотворения силы мучительства лукавого дьявола, и прогнать от них селесно сатанистское знание проведения же и страхование, и все мучительскую силу держащие, здравствующие на телесно скоро подать ей, благости своей помилуйте и насти, рассемся, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, Вослышенный, Боже, Спаситель, за наше упование, всех на сердце несущих море далечие, и милость, и милость, и будем благословить всех наших, и помилуй. Yes, yes.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, во имя Отца и Сына и Святаго Духа, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Господи, милостью и щедротами Ты не исцеляй сокрушение души телес наших, не спасли благодать Святого Духа на елейся и святи Его, да будет помазуем и помазующийся им, во исцеление избавление всякого страдания от навета вражи, во освобождение злых нечистых духов, во очищение сферной плоти и духа всякого зла, дай всем прославиться имя Пречистой Троицы, ныне и присно, и во веки веков. Яко не вообще никому минуте путем тем, истиво записка глаголющая, что нами тебе, Иисусе, Сыне Божие, пришелось всему прежде времени мучительного, бяще же далече от неста до свиней много посумо, бесы же малякое глаголющие, аще избунишины поведи нами те в стадо свиное, и речами дети, а не ишече душа в стадо свиное, и се обе стремися стадо все по бреку море, топоша вода, посущишь и бежавшие ищечи вода, возвестишься все в бесу, и се весь град, и сидя в третине Иисусови, и видишь молиша, я когда пришел в предел ей, и в лес хора прыди, и приди слову и грот. Слава тебе, Господи, слава тебе. Воскресенье Христово видишь, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Иисусу Твоему поклоняйся Христе, и святое воскресенье Твое поем и славим, и Твое сего наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем, и идите все верни, поклонимся святому престолу воскресению, всего впереди крестом радость всему миру, всегда благословящим Господа, Твое воскресение Его, распятие Бог претерпи, смертью смерть разруши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, молитвами святого мученика Иоанна Война, милости и очисти, множество совершений наших, имени пресной во веки веков, молитвами Богородицы, милости и очисти, множество совершений наших. Помилуй, Боже, повели все милости Твои, и во множеству щедро Твои,
очисти беззаконие мое. Воскресе Иисуса от гроба, я Боже прорище, дай нам живот вечный и верию милость. Тушите, пожалуйста, свечи, шарфите, и кланяйте иконочки, моща, помазьте мне. После помазки будете также запоминать мне молитву. Господи, небеси и земли, Тебе, Царя бессмертного, звя на кресте висяща, вся тварь изменися, небо же сеся, основание земли восколепашася, мы же недостойны благодарственные поклонения. Господи, помилуй. Боже, помилуй, Господи, Господи, Тебе, Советели, все крепости, силы, едины во всех делях своих, сотвори небо, земли, море, все я же мир, видимо же и невидимо, все же сатану Тебе, Творцу, Сыну, гордости сопротившийся, будь нас со всеми последовавшему, я помолвлю с небес не свергнуси, и служите во волхов фараоны, мои все работы на сопротившийся, обование чароя небеси не сотворимыси, и весмиренно припадающе прилежно молимся, обование волшебных мечтаний чародеяний всем рабом Твоим. Все семьи человека любили воспитывающихся Христе Боже нам, предвечно сосуды начальницу присутствующей Сине Слове, напоследок от себе шены, как преснодеве чисто и изречено воплотились, и непреложно человек был, я когда за деяние бесовское испразднейшее, и учеником всю власть дамы, ежесно наступать и на смесь скорпи на всю силу вражи, и весь временный терапии человека любил велико предвечным молим, призрена рабы твои сия, и все злопозни древние и сумковые змея, дьявол темноветующий по номеру Твои сотри, и действуй, и же волшебные небывания, чародей, силка, человек, кому себя давший, по мирабом ты мной поминаем, наносит и соделай, благотворим все человеку, людям божественной силой, разруши без земли, сотри, ничто же, брати, твоя бы же милость и спасать нас, Боже наш, и тебе славу сына, особенно начальником отцем, сопресвятым Дым, и ждалящим тебе духом, и не пусть на веки веков, аминь. Заклиналась лука в начальнике проклятия бесами, и жаще просили полосели, и же обование чародейства в духовной гьяне присут вам человеку, приведи не души человека всех, мной поминаем. Люто вырываете, мучите, озлобляете, я когда от меня со всеми волшебствами чародейства вашими, отбежите от них, и кто мне как уже не колежит, к ним возвратитесь. Все вы не своими силы или благочестием, ниже себе не ощущает, но все сильно всемощности держительно имени Кино Бога Троицы славу, а все сильно Святого Духа, тем честным притворяющим Христа смерти Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа, и же святенная ваша власть, и люто на человеке всеми созданиями Божьими, мучите все испразднено и уничтожено. Тоже не верь. Обратитесь его воспять и бежите оттуда до речи, и дайте место Божьей силе, разрушающей задание ваше, за нещетным милосердием благости, за предмет первого брат полков, обывание волшебное мечтание без земли сотворили, и то и же сила тогда познайся, и до Павла Апостола запрещение силу ваше, и вы не в отхеробе вашим, но же мною повреждайся, по сравнению с праздним. Я уже на святую силу со знаменем, и на нее распятого Христа Бога нашего, сила ограждена бывающего судьба, убеждающий Киприана, ничто же успеть и возмогости, на страхом и трепетом надержимом бегости, да будет и ныне на вас ужас и трепет страхов вседержителя, Отца и Сына Святого Духа, отящий вас неизвинный телодом вечный, и бесконечно в нем мучите, аминь. Во имя Отца и Сына Святого Духа, повелеваем с руками скверным нечистым духом, пришедшись и помощи, заступившись и бесов рабов Божьих всех мной поминами,
душу и тело мучащим, и запрещаем казнь и тяжеление к гиене, к езеру огненно, ведь мукромешные силы действия Пресвятой Живоначальной разнитруются на детство. А когда не дерзите ниже возможных и ни часом защищений помочь или заступлением быть, нагло отыдите место, где же вам Божие смотрение назнаменовало и испытывать. Убойтесь, обижите устремление, великого страшного сильного и великолепного имени, Вседержителя Бога нашей, державной силы, обращение знания, честно ожидающего Христа, Господа нашего Иисуса Христа, им же попрана испразднена бы с немощной ваша сила, и мучительская власть. Заклинайте души враждебным Вседержителем Богом, заклинайте духа вдохнувшим человеком, живот вечный, и уже имя страшности человечек зловорано, заклинайте грядущим огнем и жутом пеклом и трубой, ему же явшееся солнце побежит на запад, и звезды спадут на земли, и восплачутся все племена и люди, заклинайте шедшим доля страны на земле, и рассошь твердые двери, и разрушивший болезни смертные, и благовесившим патриархам и смерти воскресенье. Заклинайте ходившим по морю и укротившим волны его, заклинайте повалить хотящим море и издать все в ними стопившиеся, и если не избежащих мерзи, представьте живить на суд Богу. Заклинайте повалившим море и приступайте к предела своего, донде же будет Господь судить миру. Заклинайте сошедшим на Синайскую гору и глаголовшим свои семеровым, и явшись пламенем Богом и столбе облачным. Заклинайте зречи, видя вся земля египетская, и давшим искам и сладкую воду пить, и притворившим воду в кровь. Заклинайте казнившим Египта Моисея десять ядь, заклинайте поразившим первенца египетское, заклинайте попалившим Содому и Гоморре третьих пять врагов, или а дожди из небеси огненного града. Заклинайте сидящий на престоле славы, равный же огонь течет, ему же пресвят маленьким ангелом, и тысячи и тысяч архангелов и серафимов пьющие. Свят, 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 Господь Саваоф, исполни его земля славы твоя, благословение все веки, аминь. И ты, душа, века, аще не хотела, и заслав имени святого моего, и держащий, сидящего, неси тело, сознание сих, или в голове, или в темни, или в брови, или в очи, или в уши, или в стих, или в лице, или в голове, или в пешем, между пешима, или в мышце, или в персе, или в душе, или в сердце, или в селезене, или в плюсах, или в чреве, по чреве, или в точиле, или в естественном пределе, или в крепости, или в жилах, или в коленах, или в лысах, или в колен, или в руку, или в ногу, или в жилице, или в кровице, или в косех, или в мозгу, или в крови, в ластех, или в ногах, или в всем теле. Отрушись, остремись, осите души руками, да слава Богу, яко Господь сильный от всеми есть. Ибо клястись, и же ощутка призыв имя Господне, и же исчезнет Иван. Заклинай именем Господа нашего Иисуса Христа, распевшийся при Понтийском Пилате, заклинай теревший небо мне престоле, земля же под ножи ногами моими, заклинайте архангелом его, Михаилом и Гавриилом, Уриилом и Рафаилом, заклинайте великим имени Сына Божия, отключись о создании си, и же с ним ясен, и же сложно быть с ним, надайте славу службу имени Святому Его, заклинайте сообразный, нас востреть, нападите мною полуденно полуночные, приезжающиеся отключись о создании си, не следи души, не рассыпьте, не разрушите вы, настави чисто живо Бога на службу, заклинайте грядущему ходить престол между небом и землею, и судите всему роду человечеству праведен и грешен, и помогуши нечисти, убойся имени святого Его, и отыди создание сих, убойся огня не угасаем, убойся роста огненно сопоедающих, убойся уготовших тебе ожу и лепеху губителеви, убойся явшийся Моисей Раон на горе Синайси, убойся явшийся Иоанн Алексей Арданси, и уже вижу рука упаяси, и ступи возвратился свет. И ты души лукави убойся, и ступи, что ты заклинайте, держите я порезан, иди мне мужчин для смерти, то мог подавать всякое слава честь и поклонение, Отцу и Сына и Святому Духу, ныне пресно веки веков аминь. Запрещайте, Господь, я пришедший мир при чистой пресноте Марии, есть мой Богородицы, на спасение мира Бога, если не признатые дела и помышления. Я же в одни в ночи заклинаю тебя души нечистые, великим имени Святой Троицы, да не влагаешь рабом Божий, болезни, преданных и помыслами брызни, на отыне места пусто, безводно, и где же человек, есть вера, питает, Бог и день презирает. Заклинайте души нечистые, имя единородного Сына Божия, Господа нашего Иисуса Христа, да не поблазающий немощи лука, мечтань рабам Божий, да всегда ко Господу молитве чистой приносит. Я же лука осудина, ночная да буду с тобой, да не же ответ лагать один судьбу, а же ко Господу Богу не судит денночным, тебе упраздняющий, прогоняющий, между укрепляющий, разумляющий, на за мной благодать и человека любим. Иди за мной, сатану проклят, сбудется рука твоей силы, а поблагословись, прославься, причастное великолепное имя твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и вечно во веки веков. Аминь. Заклинайте гордыню всякой злобы,
и лукавство же, неотступство изобретатель начальничий дьявол, превеликим предъявлен преславен страшным, дышенный честь, всякой поклонный, достойный, бесповедный имени, единого Троицы, святей славим поклоняем, Отца и Сына, Святого Духа, Его изъявлен, свяжи нам их видели и невидели, и Тебе долго свяжем, и Тебя сокошу, гордость и жират, и возмешимся, и издержка, я и всех спас Кришну, и взрывы нечести, духов себе, и его замерзавшись, создавши, убойся, сушим, честь скоро сети, и создание не будет. Заклинайте все ухаживали, человечество с породы приняли с ней, приняли страшным именем Господа нашего Иисуса Христа, и мы до всякого плена небесных и земных, и Преисподним встретим, нам поклоняется, убойся, проклятый неизбежище, и за ней устремимся от или создания все, заклинайте, запрещайте спасительному воплощению Господа нашего Иисуса Христа, и присланит по земле Марии Рождеством, и же ключа девства не вреди, целое сохрани, убойся, все истинно сопротивничай, и от или создания тепло. Убойся, ты бескинные вещи, а ты никем не возвратися. Заклинайте повеление Духе, 40 дней, 40 ночей постившийся, и твое искушение твое победивший век, не искусишь и Господа Бога твоего. Убойся, всякого живущий, а без создания своих устранися. Заклинайте дьяволу Богу, плачевно замилявшийся, человеке пожившим, не счет на отъявление сотворшим, и пусть спасение милое показавшим, повеление спасительное давшим, и бесы сну прогнавшим, и разлучшим и Богу исцелившим. Убойся, все адски, все ухай, смочи, воскресящие устранися. Заклинайте адски, все палы, две прокажи на чистящим, слепые прозрительные, умея глаголоки, глухие слышите, храны, ходите, расслабленные стати сотворшим, и мех воскресившим. Убойся, все искренне, человеколюбивцы, дьяволе, и скоро с трепетом сбежим. Заклинайте, пригожу лукавство очистителю, смирение путь нам показавши, не злошенники высокие гордыни в мене, но святым всем учеником и апостолом. Убойся, все гордыни вознесися, да она не свежь и смирися, а бежи и бежи. Заклинайте, вся во всем косовом, с понедельности исполним учителю, на тайной всем вечере, принести сушество хлеба, тело все пресвятое, и существа нам слов все причастны притворили, и верность и снег, и питье, восстание веков подалы, и все твои Убойся ты всех ересей, изобретателей, всех корней, дьяволов, уничтожим медленно, вы излиги, не устранися. Заклинай себя Бога, выданный источничем, и скромный страх, и твоя же жертва, тело Господа нашего Иисуса Христа, и ежедневно спасается, по имени твоей силы испражняется. Убойся, если покаяние Бога, мерзкий, нечистый души, бежит сознание все, заклинай зависть и глубина преестественным, Не прогай молитвы Господней, и капли не ходят, походят причисто тело на земле капнувшими. Убойся, если погоминали плечи, и покуда свои споры призыли, заклинайте плечи, как источники, и изволишь рассяжный клиент, и тем тайный хаях, и заучен, и жаптен, и тому, что полный клик, и брат, и пристарший, и тем более стязаем душем же, и у столпа надо связанным, мы с уклонением знаем значит, мы в сон кернул, душим, просто подожди, На смерть Пилата сужены, убойся сидения злобы всякие вкусные люди болели, и страшно Бога спасенных мук, имя же ты немощной силы, сокрушись ты там вверх, притворися, напоминайте ты спавший дни, святые Господи, и весь их поднешний, и много ничего не радится отверживших, для спасения наши повели, и богатый потерпевший, запоминайте бесходный богатый, если вечный, народ, и все последние работники распяты, Через меня большой предложен, особенный жертвы на полен, и люди мне заводы болезнь, я же на крысе нашего ради спасения сученика, среди воля претерпимся, ты не причистый крови его, не шаг, не шумни. Убойся, если после даже лукавство источника без шмиши, как и зыди, Заклинаю тебе, что не богатый, ты вечничай, Сильно свое Господне Христе на спасение наше, На ты же вечно победили большой, Ты уже на смерти не жены, а жив он, Ты же умышленный сей, О Боже, царь, для даты вечной служени, Вот с ними вскоре исчезнет создание сей, Заклинайся, ты царь, ты царь, ты И по воскресенье дождь вас это играть, и лучше мной. Убойся своим учителем лукавство бездны, и скоро снизу устранися сатане всех. Как или иначе развратничайся рукой, проводи не причисто ребра Господня, из него же исчезает кровь вода, наше спасение, обновление.
Ты же хочешь на сотрение силы при сокрушении, уходишь от нее вещества, и скоро устранися, заклинаю ты вещества, всякого разбитого секретаря, Бога тенеса и Господа нашего Иисуса Христа по грядине, и все сильные вас за все божеством сошествие, и же там и силы все божества, и белозлоги силы за начальник посязя, и силы твои службы искразни, и души правильному связаны, и не слабые, и силы крепости и среди, убойся все вечно, и скоро создание в виде, начинает от храмовой человеки, смерть посмеет по праву, и жить из разрушившим, же смертной силы все божества самовластно воскресшим Господом нашим Иисусом Христом. Убойся все крепко, преданоса Божий, сопротивничай по любому сосуде, и крепко на выступе через границы. Заклинать от меня, по воскресенье, после всех преславных против явшихся, и мир святыми власти, на пороге тебе давши, и спонтанно прежде сот ячим, и кому припасаны всех нечистый пример, вышли же других я завершим, и 40 тысяч. Вечной смерти повыничать, и скоро сейки дальше скучится за него. Так и на те мерзкие сяки нечистоты исполнить души, вроде возвращайся на Христа Господа нашим Иисусом Христом, и на престоле стал весной Бог Отца сидящим, и скончать на пути десятницы, пусть не вот и расширит Бог Отца сидящим, на себя просто Бога на жизнь не пославшим, и тех, кто заклинайте на красный свирит и на тучные души, как и славим Богу на возрасте любви, и мертвым, великим Богом и спасите нашим Иисусом Христом, и бежимся с поспешным злобным и силам, вечным и незначим веки предать хотящим. Убойся все души хищных зверей, огня же гиенский вечным и виновниче, изыди, что нет лиши, небесный грани побежим начальниче, о ступе Божия ступниче, стремися в руку побежденный гоничи, бежи Христом и спрашивай Богу, прежде начальниче, о сине крепости, крепкий сине страшных грани видим чудесей, только тебе милости достойны всякому праве исполнен, святоносным небесным вершенным, прелестным, крепко, грозным, но недостно рабом своим повелевает, а ты явно создание всех, пустая безводная места, где же ни человек, ни зверы пытает, но убей, не возвратись к нему, я по силу лежал, царство, слава Христа Богу наше, тебе начало царство, Христа Богу наше, духом, и не присно, и бесконечные веки веков. Аминь. Боже, Боже, Господи, Господи, он и вечно садитель, и не исчезли сил и предатель, небесных и земных хитрый, и кто же человек видит, не живет, и Боже, и уже боится трепещется. И все служения в присущении вещи, на землю, и остановился ангелы, и лучше, чем речи, людей, как рады предают. На заклинание самое страшное гибнет в инфу, совершенно правду, и всем покончился в партии святоношения. Говорите его бесы, запретимы делать, и отступите конечне, да ничто же вредно сопротивляться не надо, и образу совела. Надо его крепко зажалость и запечатанье, уезжая вступать на смесь, картина всю силу имя, Отца и Сына Святого Духа, и не ты славит веков, аминь. Заклинай, когда заклинайте души нечистым Богом, соловностью, воинством, ангел Божий, а до ноги Аллаха Вседержителя, изыди и разлучися от Бога Божия. Выгорела сидя, Екатерина Евгеньевна, видимо же невидимо Творца делавшим, образы своего человека создавшим, законотели естественно все эти поводившим, и ангельские представления сохранивши, водой все решение свыше потопивши, и под небесной бездной разустивши, и гиганты нечистовавши расслевши, но с верным растрявшими землю Содомом и Гоморром, а не жутким испепелившим, и уже святитель день не угасили курица, жестом море растревшим, и люди ногами не мокрыми провечим, и мучителя фараона воинства богогорные, во веки волнами нечестия брань потопивши, последнее же дею чести воплотившись и незреченно, и целой печати чистоты сохранившим, омыть и крещение древнюю нашу скверну, благоизволившим, и же мы преступлением осквернившимся. Заклинайте окрестившим тебя в дани, и образной тлени воде по благодати подавшим, и уже ангелы все сил небесные удивившиеся, отдавши на Бога смирившиеся зрящие, и до безначальное Отец, безначальное Рождество сильно не открыть, и Святого Духа сходим, творческое единство, свидетельство вам. Заклинайте он и ветру за
запретивши, и бурю морскую ухвативши, от демонски отгнавши, из инициативных троба лишь не принес святые прозрети соборовши, и древние годы наше создание обновивши, и мы те же лохонуки исправшим, струпы прокажет сочистившим, и метод рабов воскресившим. Даже до повреждения человеком беседовавшим, и от восстания пленившим, все человечество необъятно смерти устроившим, заклинать Бога вседержителя, полуобыкновенных глаз о человеке отдохнувшим, и апостолам содействующим, все вселенную благочестие исполнившим, убойся, бежи, бежи, разлучись от темы нечестия, верный преисполней глубины и сих безобразной, видимой студии ради, невидимой лицемерии ради, и же аши я отсыдишь, или сам их зевот, или сострасая, или змеевидный, или зверолишь, или копар, или коптица, шелогони, или глухи, или немы, или от нашествия страшали, или серзая, или наветы, или во сне киас, или мегузи, или в язе, или смеси с когтяй, или слезы, или любострасы творяй, или блудный, или заспранный, или пухный, или сластотворный, или траволюбивый, или бонеистанный, или звездоволковый, или дом волшебный, или бестунный, или упритный, постоянный, или смесь с некими применяйся, или время неким совращайся, или утренний, или полуденный, или полуночный, или безводие некое, или блистание, или по случаю встретился, или кокосов, и мешился внезапу, или в море, или в реце, или от земли, или склаза, или из складези, или от стремины, или от рова, или от езера, или от рестит вещества, или от ветку земли, или от скверной плуга, или от леса, или от рева, или от птиц, или от грома, или от покрова, или водно, или от гроба, или из канебуша веми, или веми, и от земли. Знаем их и не знаем, и не посещаем места, отлучися, применися, следися в образе рукой Божией, созданного воображенного. Убойся, отлошено Бога подобие, и не скрыся, рабил Божий, мы упоминаем. Но шеша бездна печь огни, и тартар и скрежет, зубны отмщения присушаем тебя ожидает. Убойся, мой, и бежи, не возвратися, не сокрыться синим лукавством, не чести духов, на ты не землю бесплодную пустую, не деланную, на ней же человек не питает Бог, един презирает, сердце уразляет, если советуешь на образ его, и великим брата Тартару предает, долгую ночь и день, тебе все злых искусителей, изобретателей, дьявола, я поверил, страх Божий или слава, а своей сильной святая духа, и не присно великим половин. Боже вечный, повелот человеческий, не дьявольский злой раб, ты их мы упоминаем. Во всяко действие духовной чести, по лукам нечести духов же демона, восступите от души и тела рабов, ты их мы упоминаем. И не пребывайте ниже, закрытись в нем, да бежат им ты святым неродных сына, и что рявший твоя духа, но создание рук твоих, да очищен было всякое искушение, дьявольское преподобное правильно, и благочестно пожрец подавляем предчестие тайн, единородного сына твоего Бога нашего, им же благословенный сей прекрасный, пресвятым Богом, твоим духом, и непресно во веки веков. Всем нечестным духом запретили, и силой глаголы из нами региона, и вися ныне единородный ты и сильное создание, и же по образу тому сотворилось, и измена сейства сопротивно, да помимо начищенность сочиниться святому твоему стаду, и сохранится храму душевен святого духа, божественной причисти святыни, благодатящей грудами человеколюбия, единородный ты и сильное с ним для благословения си, да пресвятим вами шарящим твоим духом, ныне Христом веки веков. Аминь. Призывайте Владыку Божию Вседержителю, Вышний, Искусимый, Мирный Царю. Призываем Тебя, сотворившее небо и землю, а Тебе вы просите Альфа, Омега, начало и конец. Дай человеку послушание четвероножное, бессловесное животное, как Ты покорилась Тебя, Господи, простри руку и крепко мысли высокой святую, и пресвящение посети создание Твое сие, и не спасти ангелам мирным, ангела крепко души и тела, хранителя, и жест запретит и отчинит мне всякого лукавого нечистого демона, как Ты, Господи, Вышний Вседержитель, благословен во веки веков. Аминь. Боже, святое, великое, страшное, несвертимое именование, призвание, принятое прогнание, ступни, читав по запрещению для погубления дьяволе. Боже, ты безначальный, страшный, невидимый существо, непрекрасный силы, непостижимый божеством, царь славе, вседержитель, владыка, запрещатель дьяволе, от несущего поежи быть и вся благоволетность словом составит, падя на крылью ветренью, запрещаясь под дьяволе, вызывай воду морской, изливайся на лице всей земли, Господь сил имя ему, запрещаясь под дьяволе, под безначальный небесный чином огненный, страхом служивый, и воспеваем множество ликов, ангельский, архангельский, с трепетом поклоняемый славе, запрещаясь под дьяволе, окружен Бог ты предстоящий сил, страшный шестер, крылом многих побываешь, уйдет не боитесь от незарченной славы, и не доносно величество, и на крылом летаешь, и небо исполняешь твой
свят, свят, свят Господь Саваоф, исполни меня своего. Да пришает Спасибо, мир отечество, совершенно Бог, Дело Сергея, поклонник меня зачем и причислил воплощение главной судьи, еже спасти его, и лучше не светил свет, и в себе, отделять на всяческое показалы, да пришает под явление, какие муки сами поклоним, а всегда, да пришает под явление, причислил меня Пришаясь под дьяволом, шерстью сыновым словом уже творили, и рыжи из смерти святителей матери, целое здраво даровали. Да пришаясь под дьяволом, матери смерти четвертодневно, нерасненно, я по ней умерши без вредного удивления мужа своей. Да пришаясь под дьяволом, да уши проклятые спразднили, и купием причисти требер своих, радости для наши пламени оружие оставили. Да пришаясь под дьяволом, да плевание честнавства на черта не всякую слезу, а всякого лица отдели. Да пришаясь под дьяволом, водрузили крест в учении на спасение мира, падение же той силы под тобой ангелу. Да пришаясь под дьяволом, да глаз на кресте своем, и завеса храма растрався, и камень рассыдавшийся, и гробе отверзавшийся, и от века умершего сташа. Да пришаясь под дьяволом, смертью смертью мертвую, и живот восстанием, Своим человеком даровали, да прощаю тебя, Господь, явля, прощаю мать, и гробе воспросить в нем содержимое, связанное свободи к себе возвали, и уже враг не сиренеши ужасовшися, и подвижница ада и крышася исчезвоша, да прощаю Господь, явля, из мертвых воскреси Христос Бог наш, всем воскресенье все даровали, да прощаю Господь, явля, на небе со славой вознесися к Отцу Своему, да ясно величественно престоле славы себя. Да прещаясь под явлен, папки гряди со стороны областях небесных, высотыми ангелы своими судите живых и мертвых. Да прещаясь под явлен, огонь небеса и мечей не сыпаем, и тьму кромешную готовь тебе вечную муку. Да прещаясь под явлен, и уже все боясь и трепешут, и за силы его, яко нестерпение с ним, еже на тебе прощение его. Да запрещаясь под явлен, страшным своим именем, устрашися, выстрепещи в гости, разлучися, подрядися, Лежи, падай с небеси, и с тобой все лукавые духи, всякий дух лукавый, дух нечистоты, дух лукавства, дух ночных дней, ниже полуденных и вечерних, дух полуденных, дух мечтаний, встретательных или земных, или водных, или в дубравке, или в трости, или в стремнинах, или в духуте, трепуте, в езера крепко, дух на горе, память приходяй, и влеждай изменить ум человеческий, вскоре разлучись о создании Создателя Христа Бога нашего, и отлучись от рабов Божьих. Братья Василия, Екатерина Людмила, Геннадия, Анастасия, Дарья, и рабу Божии. Иосифа Мария, Алмаза, Елена, Никеренко, Николай, Анны, Елена Александровна. Вот ума души, сердце отрокся, шелся Бога в него, Боже же по нему здравствуйся, села свободно знаешься, владыку зычите всем Бога, забирающий за внучья, дающим пеша спасение, рождение, но видим уже за прощение, Боже же сподобился на пришествие небесной страшной дань, и соединиться с нами к истинному, на месте знаешь всем дающим, и исполнить питаем палец и креста спасительным, известно наставление, вас не легко, безвешный, я потому подобаю всякая слава, честь и поклонение великолепия, да безначально целся присоединить, Вещарящими духом, и не пресвят веки вековый день. Господи Боже, спасение нашего Сына Бога Живаго, на херувиме князей, превыше всякого начала власти и силы Господства, ты себе ли страшно всеми сущими образ себе, ты себе поставь небо и око защиты, ты собери все Рассыпай на нас, Господство, а незаконные же неизменны, глагола солнца него вся известна запечатляет, да пришай море, сушай и ед. И Боже, ярость ставит начало власти, там не сокрушайся тебе, прохомедно смелости, вырежи нас, остановился, крышка связалась и сосуды рассталась, мучительное крестом ты не сложилась, и змей отрасыл, у человечины приметайся, и узами на рамках тартаре посадил, связалась и, там пребывалась, кроме твердения, мать и надежды, вызывающих, припасена на уховающие, поступите, смотрите, Да прокинем ваши силы живого содержания от него, по подходящим по ним, знаний страшных людей, которые прекрасно носящих и призывающих имя Преблагое, и Господи, легиона демона дна, и лукому нему демона нечистому духу, державшийся широко языки, и слово нашего Бога, все по нашему Богу, все по нашему Богу, все по нашему Богу, все по нашему Богу, все по нашему Богу,
Междусобные брани происходящие, но при милостиве человека любил Господи, разумей нас, стави и помилуй нас, недостойны, и твою жизнь нашу греховную, потоли раздоры не стране собери, расточенные среди нерассеянные, подожди в стране нашей благенции, избавь всякие беды на несчастье. И святый Владыко, просите разум наш, святому чини вангельство, дари сердца наши теплотой благодати Твоя, и направи тело не заповедь Твои, напрославится на все святое преснано имя Твое, Отца и Сына Святого Духа, ныне и пресно во веки веков. Аминь. Во пресвятей Владычице и пресной Деве Марии помолимся. Пресвятая Богородица, спаси нас. О, Всеблагая, Достоинная Богородица, Пантанаса, все цари сими достойны, да нигде еще подкрому. Но я по милости у воина, волкровная мать, и все слова да и сидит душа моя, и укрепится не освящи тело мое, и им ошиба державу непобедимую, и изнеможет ее всякий глагол. О, все царица, ты за меня упроси, ты за меня умоли, на простая пресная имя Твое, и до ныне бесконечные веки. Аминь. Ось, Пресвятая Владычица и Пресвятая Дева Мария, помолимся. Пресвятая Богородица, спаси нас. О, премилосердная Владычица, поди молитву мою не пребывая, моление к нашей непрестанно милосердно услышано. Петра, Новосила, Сергия, Андрея, все Татьяны, Галины, Степана, Игоря, Виктора, Анатолия, Григория, Ксении, Игоря, Татьяны. Святый праведный Симеоне, Богоприимче, моли Бога о нас. Во великий угодничий Божий Богоприимший Симеоне, призвай нас грешные, посвятые уклонятые, преподающие, и просящие за ступени в помощи, скорбь бежит на постоящем низу и пьер. И утешение имя много болезней души моей, и с как помощью человек не обретись о себе, а Господи не услышим я, а справнее причисто благость его, беззаконь моими и множество моих грехов моих, приочись человеку любную трубу его, то медленнее помощь я, и когда вся радость поверили много болезней души моей, и великий водничий Божий прилегает грешни достами, а света я повели перстнями и моше, по Христу Богу, и многопомощен представительство все сферы тебе прибегающие, и до заступления помощи требующие, моли Бога человеку не самого, я когда просит мне, быть честными при решении, не отратить милосердие от меня, но я по благе сострадательной огне, бесконечности милосердие, лютик на пасе бедные, ослабление подаст мне все сильную помощь свою, и при речении души моей стану миру, укрепление утешения, успокоение дарует ей, великий угодничий Божий, вознеси благоносные руки своей жена объятия мне, носитесь и исходящий Христу Богу нашему, моли благость Его, не отринь моление сердца моего, не достойно ради моего, надяет мне благовремя и милость свою, во славу бесконечной щедрости, и многоможно представительство Его, неже подавайте ему всякое славу благодарение, купно со всем пресвятым Духом, ныне и пресно во веки веков. Аминь. Во всем святым земле российский просиявший помолимся. Господи Иисусе Христе Боже наш, истинный живый путь, страсти не матерации Иосифа, пришли Деве Матери, в Египет исполнился к Иосифу и Маус путешествовали, и несмиренно молим Тебя, Владыка, пресвятый рабом Твоим, сын и благодать из путешествовали, и я пожар рабу Твоему, Твоего ангела, хранительная сами, как посвящающий, сохраняющий, сокол в обстоянии, видимых и невидимых,
мирово, Господи заповедь наставляющие, верно же благополучно трое приправляющие, как и силы безмятежно возвращающие, даже не все свое благое намерение, во благовощение Твоему, благополучно славу Ты исполните, Твоемося же милости спасайте, нас и славу Своим себе начальником Отце, да пресвятым Твоим штырящим Твоим Духом, ныне и пресной во веки веков. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшую, Херувим и славнейшую, без сомнений, Серафим, без исления Богословившую, сущую Богородицу, величаем. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу, Сыну и Святому Духу, и ныне, пресно, и во веки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, истинный Бог наш, молитвенный, пречистая Святая Матери, за дарки страхи на Божьем и таилах, точек небесных сил бесплотные, это притечий Креститель Господний Иоанн, святый Сефаник, апостол, и лучестан благотворящий Христа, это великомученика Дмитрия Мироточилова, это их великомученица Варвария Екатерина Анастасия, зарешительницы, преподобный Патрий Сергий Радонежский, Серафим Носоровский, Феодосия Кавказского, это Ефраимов Петра Федора Томкин, Томский, это Страстотерпца царя мученика Николая, святых новомученика, спиритника за веру православных пострадавших и всей святых, помилуй ты спасет нас, как о благе человека любит. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыче церкви, прими молитвы раб твои, и избави нас от всяких нужды и печали. Благословите Святые Отцы, простите мне грешного. Следующая наша ошибка, если Господь благословит, состоится в понедельник. Спаси, сохраняй Господи, ангелам помните. Спасибо. Прости, Господи, люди творят, и благослови достояние Твое, Боже, Ты православным христианам нас сопротивные даруя, и Твое сохраняй Христом Твоим жительство. Все, фильм окончен.